Дмитрий Якин, басня «Корова и медведь». Корова выбрала медведя на зависть многим женихам. И засудачили соседи, зачем красотке этот хам? Буренка – видная девчонка, большое вымя, ножки, стать. Медведь же – мелкая душонка, ну, уволень, не дать не взять. Коровушка решила робко права на счастье отстоять. Но звери возразили громко, вам что, в берлоге зимовать? Похоже, обществу виднее. Теперь подальше от греха в лесу решили поскорее к корове сватать петуха. Ведь петушок-то видный, знатный, на солнце перышки блестят, любвеобильный, неженатый и, говорят, весьма богат. Невесте нужно объясниться, а то прольется чья-то кровь. Мол, так и так пришлось влюбиться, прости, друг Мишка, не любовь. Жених на свадьбе веселится, но к брачной ночи не готов. Ну и дела, конфуз случился, петух-то любит петушков. Вы без меня, меня женили, в простонародье говорят. Чтоб молодые дружно жили, не нужно слушать всех подряд.